すみません。 <свят> Знаете, доверяем, том, но проверяем. О том, что они будут захвата проверять? А а том, что... Они вообще, а, представьте а представьте теперь, что не мы бы не, не приехали, а здание бы захватили. Это, это было не бы намного бы хуже, хуже, чем мы приехали. И, и просто пообщались. Мы были в таком прекрасном городе. Общались с замечательными людьми. Я здесь не было, я меня здесь был последний раз 8 марта прошлого года. У меня сейчас получилась возможность с большим удовольствием приехать, посмотрел на море, на людей, И поеду дальше домой выполнять свое гражданское. Будем обороняться а если слова не подна. Мы искренне верим, что это все будет. Хватит проливать. Ну, хватит, я считаю, хватит <balances> проливать нашу кровь, и нужно уже настоять, по-нормальному договариваться и решать вопросы в семье. Это мое личное мнение нашего вопроса. Хватит нам Много наших сограждан. И нужно это положить Выше, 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 и спросили, как вот слухи такие, что Виктор Федорович, значит, все такое, она говорит, после того, что он написал, значит, это письмо, значит, он на меня, как бы, меня его здоровье не, не интересует. Моя жена говорит на это. Она говорит, ну все, теперь Януковичу... Точно конец. Если же Ганна Герман махнула на него своєю класною рукою. Очевидно, тут всі стоять мільйонери, багаті люди. От, і, і атмосфера зовсім менша. Вот, подивіться які прекрасні воїни українські, да, правоохоронці стоять в ободунках, захищають владу, захищають нас з вами, можуть, коли хочуть, правда? Да. Ну, на жаль, ще декілька днів тому було не так. Ви були один на один з агресивними і неадекватними людьми. На жаль, не можна сказати, що все закінчилось, тому що і в Одесі ще ситуація напружена. І на Куликовому полі ще збираються агресивні люди, які хочуть, які хочуть чогось іншого, хочуть, щоб Одеса була частиною іншої країни. Не хочуть миру, не хочуть спокою, підтримують військову агресію. Тобу дуже доречно, щоб Одеса і Бендери оголосити містами-побратимами. Містами Хто за цю пропозицію прошу голосувати? Дякую. Діхати вільніше, ніж то було раніше. Отже, схиляю голову перед Небесною Сотнею. И клянусь, что мы сделаем все для того, чтобы Украина осталась Украиной. Слава Украине! В вагонах, на голых досках, без глотка воды, которые не... без куска хлеба. Можно так делать, господин Кивалов? Ганьба! Ганьба! Свободна Украина! Так, план Борщенко, тут для меня ее и мудрого народа слова. Вот прикольно, когда ее оттуда снимешь. Позови Жужа. Зачем тебе палка? Будешь защищать нас? Да. Хорошо. Да. Молодец. Сорок желаю здоровья, мира, добра, раз, Тим його ніхто не сідав в четвертому році. Вся банда як була, вона так само маскирувалася. Зараз ситуація зовсім інша. Зараз люстрацію Зараз У нас немає судді. Ви знаєте, що у нас немає суддя, тоді та як якому дадуть дві однакові судді. За Зачем нам так жити? Ви зараз говорите, що за що? Скажіть за що? Що ви вважаєте своїм внукам, дітям? Это же не европейские ценности. А европейские ценности, прежде всего, демократия. Посмотрите, вот как живет Ферги. Там, значит, избирают губернаторов, там, там каждая территория, что заработала новая. Да. А я за такие я ценности, как штат. Там избирают губернаторов, там каждый штат имеет свое правительство, подчиняется федеральному правительству. Я согласен, но обязанности в регионах больше. Но не такое, как у нас. Что чемоданы возят деньги. Вот сегодня кому нас зачитал губернатор Маден. Кого? Треворожанина, который в крылом рогу родился, украл Стальканавку и этот же директор завода Будет э, губернатор сам э, сам у себя брать налоги, сам у себя проверять. Это... А теперь скажите мені, чего вы мовчали, коли. Я не молчал, <пробітник> ну кого чекав, коли при банду и посмотрите по в подрядке. Одесской... А вот зараз вы Товариши... ви вийшли, от кро. Люди вышли за идеалы. И вы тут. Давайте зашли, так. Буде він поганый. Мы его знимем. Дело <пробітник> в том, что революції не произошло. Революция, когда меняется конституция. когда меняется государственный устрой, когда демократия. А когда поменяли я. от жуликов жулика на другого, дай это Дайте срок. Да, дай да срок. Дай Чуть -чуть. Дай. Дай. Вы знаете, На меня смотрите, как будто бы я против Украины. Никто никто на вас так не дивится, не подумайте. Вы себе в голову это вбили. Поверьте мне, я готов вам пожать руку, потому что вы имеете право... Потому что вы имеете право это говорить. А в России вы этого права бы не так сказать. Честно? Не хочется войны. У меня, скрин, у меня вот, Я вот, не хочу потерять семью. Да нет, войны Но... никакой не будет. Дай Бог всем. Это... Если наши граждане пишут Путину, спасите меня, я не верю в это. Но он же зачитывает эти письма, предоставляет документы. Вот это психоз среди народа нагнетает нас, чтобы а воровать.

Обращайтесь, вы, если не знаете, как только я войти в 18-й квартал из Литюка на мисс есть кто-то из активистов, вы знаете. Спрасывайте на почту, я вам позвоню. Потому что сейчас зависит, мы не должны рассказывать, что они ничего не делают. Они действительно мало что делают. Это так, Поэтому мы будем говорить, что мы должны их заставить. А для этого, если все, что у нас есть, я сегодня скажу. Будем помогать. Надо видео, будем помогать. Потому что свидетели, у нас свидетели, у нас зачинают 19 числа сидеть. Понимаете, у люди пришли и давали показания. Поэтому сейчас не какие-то следователи. Мы заявили то, что мы как бы хотим. Мы не хотим кого-то посадить на ресторан. Я вам говорю, это поражаем у кого

Чесно відвідаю, дуже довгий, сложний процес. Завіше того, як свят. Я не привык брати, поэтому не буду огою, но знаю, що этим вже займаюся. Ви ще не запитали, тобі. Я вам хочу запитати від підприємців, коли тарифи були наметні у 2008 році, і при Азаріві вони піднялися в 10 разів. на мошку Підприємці тут їх дуже багато. Вони терплять колосальні збитки зараз. Моя відповідь така. Я ні харьою не знаю бізнесу, ніколи цим не займався. Я нічого там не розумію в митниці, знаю, лише одне рішення е, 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 нової влади таке. Митницю і податкову мають очолити західні менеджери, знабрані через конкурс. Не чергові дербанщики, перепробовані до нову владу. А, а представники чотирьох найкращих західних компаній, які на конкурсі західна людина прийде, сяде на це діло під велику зарплату, але ти затяжне цього державу. Ось така річка. Предварительно выйти объяснить, я буду голосовать за это решение потому-то и потому. Вот пока такого не будет, пока я повторю еще раз, мы не мы да. сами свои задницы не поднимем. и а, ну, не, не, не начнем в прямом смысле слова работать. Делать то, что мы умеем бескорыстно ради нашей страны, мы будем ничего нормального не будет. Я здесь и слава, слава говорю, Украине! Герой слава! Жизнь в этой стране. Мы нормальные, грамотные, образованные люди. Мы должны поднять свои задницы, потратить свое время на то, чтобы привести свою страну. Один раз